Это второе видео, посвященное ремонту GPS Furuna GP90. Проблема была в том, что прибор не транслировал данные потребителям. Мы нашли выход, подключив кабель, сняв сигнал с штекера 4. Но этот сигнал шел в формате RS-232. А для полноценной работы на мостике нам нужен сигнал RS-422. Как временная мера это подходит, но по уму нужно отремонтировать по-нормальному. В результате причина неисправности была найдена. Это микросхема, обозначенная на плате как U35. Это драйвер 75ALS172, который отвечает за прием и усиление приходящих в него сигналов. Я обратил внимание на эту микросхему, когда при работающем приборе она оказалась совершенно холодной. То есть нормально микросхема при работе должна слегка нагреваться. Это же была холодной, и следующая за ней U15 тоже холодная, куда должен приходить сигнал. Поэтому, заменив микросхему, обнаружилось, что теперь сигналы передаются и прибор работает. Теперь еще раз вкратце рассмотрим устройство прибора. Вот блок-диаграмма устройства. И здесь мы можем видеть блоки, из которых состоит сам GPS и то, как они между собой взаимосвязаны. А это расположение блоков на самом устройстве. Вот перед нами открытый прибор. Здесь мы видим плата, которая называется NP Board 20P8-188. Здесь находится центральный процессор памяти, флеш-памяти. Здесь происходит запись системных программ, видео RAM и блок питания. Вот это блок питания. На блок питания приходит портовое питание 24 вольта через предохранитель. Фильтра, состоящих из конденсаторов и дросселя, идет на сам блок питания. На блоке питания формируется напряжение, которое через вот это соединение, оно на плате обозначено как J2, отсюда все питания идут дальше на плату. Здесь мы можем увидеть вот это место на плате. Это ответственное за напряжение для подсветки монитора. И в прошлый раз мы меняли вот этот конденсатор на 0,39 микрофарад. Я был ставил зеленый. Сейчас поставил этот желтый, другой нашел, который меньше греется, потому что меньше внутреннее сопротивление. И вот этот конденсатор я уже несколько раз видел на других приборах. Он часто выходит со строя. Вот. Но замена возвращает подсветку. Здесь у нас на вот этих зажимах при исправном конденсаторе и нормальной работе. Здесь у нас должно быть 210 вольт для подсветки монитора. Здесь вот эта плашка, которая обозначена как G10. Это питание самого монитора. И отсюда уходит на матрицу. Все сигналы на матрицу. Вот это соединение, это идет сюда на GPS ресивер. Вот здесь вот GPS ресивер приходит сюда. И вот это его подсоединение на плате. Здесь у нас отсутствует блок приема DGPS. Ну, у нас его просто нет. Вот информация по главной плате, как она тут называется, NP Board. Обратите внимание на 8-й пункт, где показаны все выходящие напряжения на контакте G2. Эти напряжения выходят с блока питания. Ну а это блок-диаграмма самого NP Board, самой главной платы. Также обратите внимание, что здесь есть светодиод. Вот этот. На плате он обозначен как CR7. Он должен мигать с частотой 1 Гц, то есть одна вспышка в секунду.
тогда это говорит о том, что все работает нормально, микропроцессор в порядке. Это его индикаторный светодиод. Ну, здесь на плате есть еще пару перемычек. Вот перемычка, если меняется батарея. Здесь литиевая батарея на 3 вольта стоит с обратной стороны платы. То ее нужно отпаять, поменять батарейку, припаять обратно. Здесь еще есть перемычки. Вот там в зависимости от разных состояний, которые выдает, как правило, 4-й выход. Вот эти перемычки их сюда перепают. Ну, нет смысла с ними возиться. Как установлено, так установлено. Можно почитать в руководстве по ремонту. Кому нужно, я могу выслать. Пишите в личку, вышлю. Читайте, ремонтируйтесь. Вот на фото расположение батареи с обратной стороны платы. Ну и инструкция по замене батарейки. А это схема блока питания, который находится на плате NP Board, на главной плате. И в случае, если напряжение не соответствует таблице, тогда нужно обратить внимание на вот эту микросхему, обозначенную на схеме как U8. Это линейный драйвер на 9 вольт. Вот он, этот драйвер. Это его расположение на плате. Вот тут хорошо видно, где он стоит. Вот он. А так я мерил напряжение на этом драйвере, подключал, припаял проводочки снизу, вот этот с крокодилом, минус. Ну и остальные напряжения измерял на проводах. Вот он. Напряжения на этом драйвере должны соответствовать вот этой таблице. Если они не соответствуют, значит надо искать причину и менять драйвер. Ну и в заключение повторюсь, если нет трансляции сигнала потребителям, надо обратить внимание на вот эту микросхему, обозначенную красным цветом. Ну и при необходимости заменить ее. На этом все.